Наша гарна знайома збирає уникальные рецепты. Сегодня мы научимся готовить необычайный майонез. Рецепт великого мастера. Итак, нам понадобится вареная белая фасоль. У меня такая крупная. Э, она, я ее так сварила до такой, но ну, она очень-очень мягкая уже стала. Вы можете взять баночку готовой фасоли купить, а можете также сварить сами. У меня тут ну где-то, может, стакан. И также отвар от фасоли я немножко оставила, потому что я буду сейчас взбивать его блендером. И если нужно, буду регулировать консистенцию с помощью этой воды. Ну вот, получилась такая достаточно кремовая консистенция. А теперь я долью немножко оливкового масла. Пойдет сюда где-то 3-4 столовых ложки. Может быть и 5, но вы смотрите уже по своему вкусу я буду опять же понемногу добавлять и смешивать я не люблю когда очень жирно потому я добавляю буквально пару ложек масла но вы смотрите там по своему вкусу и конечно сюда может подойти любое масло не обязательно это должно быть оливковое а теперь мы заправим наш соус во-первых, нужно его посолить и поперчить. Я использую черный перец. Если хотите, добавьте еще какую-то приправку. Немножко лимонного сока. И горчица. Где-то столовая ложка. У меня такая с семечками горчица. Я такую люблю. Но сначала перемешаю и попробую, а потом добавлю, если что. Ну все, друзья, густой, насыщенный, ароматный, очень вкусный и совершенно постный нежирный майонез готов. Как видите, все гениально и просто. А теперь интересный рецепт гречанки. Рецепт від мастера. Итак, нам понадобится гречка, уже сваренная. Для этого блюда очень хорошо подходит также гречка, которая уже постояла. Знаете, когда свежая горячая гречка, ее очень вкусно кушать, а потом разогревать уже не очень. Вот это очень хороший вариант, чтобы использовать ее и опять сделать ее вкусной. Гречку нам нужно. Так, хорошо размять можно э, тыльной э, стороной ложки, а можно взять толкушку картофельную. Тоже нормально будет, но надо хорошо-хорошо ее разминать. Тут все на глаз, трудно сказать конкретные пропорции. Ну, в общем, миска гречки. А также мы сюда добавим одну картофелину. Ну, вот такого размера, может быть больше или меньше. Картофелина у нас будет дополнительно связывать это все. В принципе, если вы обладаете навыками использования силы мысли как ингредиента в рецептах, то можно и без картошки обойтись. А так, то натираем картошечку на самую мелкую терку или на такую средненькую. Все равно, как вам больше нравится. Просто, если на такую терочку, то она будет немножко чувствоваться, а если на такую колючую, то ну, практически вы ее там не почувствуете. Вместо сырой картофелины можно также взять и 2-3 столовых ложки готового картофельного пюре. Сваренного. Ну, это тоже для тех случаев, если вдруг у вас осталось пару ложек пюре, и вы не знаете, куда его деть. Вот, ну ладно, натираем, в общем, картошку свою. Я, наверное, на самую мелкую натру. А теперь все хорошо перемешиваем, и при этом так очень хорошо разминаем свою гречку руками, чтобы она превратилась в такой хороший, липкий фарш. От этого как раз и все зависит. Если вы ее разомнете плохо, то будут разваливаться ваши котлетки. Никакая сила мысли вам не поможет. Вот видите, она сразу такой липкой становится, если ее размять. И у меня уже греется сковородка на небольшом огне. И масло я на нее налила ну, буквально одну столовую ложку. Если будет слишком много масла, то тоже могут котлетки ваши развалиться. Можно немножко соли и перца добавить, если хотите. А можно и не добавлять, если у вас посолена гречка хорошо. А теперь формируем небольшие котлетки. И обжариваем с двух сторон. Вот так все просто, друзья. Подаемся сметаной і с любовью. Ну все, будьте здоровы! Приятного аппетита! Рецепт від мастера Смачного! До новых зустрічей!